Бисмиллях, вассалату вассаламу аля расулиллях. Колдовство, препятствующее вступлению в брак. Сигр аль-Завадж. Каким образом происходит это колдовство? Человек, исполненный ненависти и строящий козни, отправляется к мерзкому колдуну и просит его совершить колдовство против определенной женщины или девушки с тем, чтобы она не смогла выйти замуж. Колдун спрашивает ее имя и имя ее матери и просит принести что-нибудь из ее личных вещей. После этого колдун совершает колдовской ритуал и приказывает одному или нескольким джиннам действовать. Этот джин или джинны начинают следовать за женщиной по пятам до тех пор, пока не представится возможность войти в нее. Такая возможность, как правило, представляется в 4 случаях. Это состояние сильного страха, сильного гнева, сильной беспечности, когда человек забывает об Аллахе, погружение в низменные страсти. В этом случае джин выберет одно из двух. Войдет в женщину и сделает так, что она будет чувствовать неприязнь к каждому, кто к ней посватается. Не сможет в нее войти и снаружи заворожит зрение мужчины, и ему она будет представляться некрасивой и отталкивающей. Подобным способом он может наущать и женщину. Каждый, кто посватается к ней, будет отказываться от нее без видимой причины. Если изначально он и изъявит свое желание жениться на ней, то спустя несколько дней обязательно передумает по причине шайтанского наущения. В случае колдовства большей силы мужчина, желающий посвататься, уже с порога дома невесты начинает чувствовать стеснение в груди. И жизнь его как будто окрашивается в черный цвет. Он ощущает себя как в тюрьме и больше сюда уже не возвращается. Наряду с этими проблемами женщина время от времени испытывает еще и головные боли. Признаки поражения таким видом колдовства. Время от времени появляющаяся головная боль, которая не проходит с приемом лекарств. Сильное стеснение в груди, особенно начиная с предвечернего времени до полуночи. Она видит сватающегося в отталкивающем виде. Постоянные думы, беспорядочные мысли, тревога и беспокойство во время сна. Иногда это все сопровождается постоянной болью в желудке. Боль в копчике. Лечение данного вида колдовства. Чтение руки. Если женщина не потеряет сознание, но почувствует какие-либо изменения в теле, рекомендуется следующее. Своевременное совершение обязательных молитв, не слушать музыку и песни, малое омовение перед сном и чтение на ночь аята Аль-Курси, перед сном сложить ладони и, поплевывая на них, прочитать 3 последние суры, затем обтереть ладонями все тело, 3 В течение часа слушать аят Аль-Курси хотя бы 1 раз в день. В течение часа прослушивать 3 последние суры хотя бы 1 раз в день ежедневно. Чтение руки на воду для того, чтобы пить ее и купаться в ней 1 раз в 3 дня. Говорить после утренней молитвы 100 раз «Ла иляха илляллаху вахдаху ла шарика лях, лахуль мульку ва лахуль хамду ва хуа аля кулли шайин кадир». Нет Бога, кроме лишь Аллаха, у которого нет сотоварищей. Ему принадлежит власть, и ему хвала, и он все может. Больная должна лечиться по этой схеме в течение целого месяца. Через месяц, если будет угодно Аллаху, произойдет одно из двух. Исчезнут признаки болезни, и больная выздоровеет. То есть колдовство перестанет действовать, и хвала Аллаху. Второе. Боль усилится, и болезнь станет прогрессировать. В этом случае следует прочитать рукью, и с позволения Аллаха она потеряет сознание. Тогда следует действовать так, как мы объясняли, как действовать в таком случае. Пример лечения колдовства, создающего препятствия для вступления в брак. Женщина соглашается выйти замуж, а на утро меняет свое решение. Ко мне пришел молодой человек и сказал, что у них есть девушка, история которой вызывает удивление. Если к ней сватается мужчина, она искренне и со всей радостью соглашается.
Однако после того, как она поспит, ее мнение меняется, и она отказывает ему без объяснения причин. Это повторяется раз за разом. Что это, по вашему мнению? Когда я прочитал ей рукью, она потеряла сознание, и ее устами заговорила джинния. Я спросил ее: «Кто ты?» Она назвала имя, которое я сейчас уже не помню. «Почему ты вошла в эту девушку?» «Потому что я люблю ее». «Она не любит тебя, однако чего же ты хочешь от нее?» «Я не хочу, чтобы она выходила замуж». «Что ты с ней делала для этого?» Если кто-то сватался к ней, и она отвечала согласием, я угрожала ей во сне, что если она выйдет замуж, я сделаю с ней то-то и то-то. Какова твоя религия? Я мусульманка. Ты нарушаешь шариат, ведь пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Не причиняй вреда ни первым, ни в ответ». А ты причиняешь вред мусульманке, и это запрещено шариатом. Джинния согласилась со мной и вышла, после чего женщина пришла в сознание. И хвала Аллаху, и нет силы и могущества ни у кого, кроме Аллаха. Важные сведения о колдовстве. Признаки колдовства могут походить на признаки одержимости. Постоянные боли в желудке свидетельствуют о том, что поражение колдовством произошло через еду или питье. Лечение посредством Корана происходит при соблюдении двух условий: соблюдении врачом ислама и шариатских норм и уверенности больного в эффективности коранического лечения. Большинство видов колдовства имеют общий симптом – чувство стесненности в груди, особенно ночью. Узнать о местонахождении предмета колдовства можно двумя способами: непосредственно от джинна, которому поручено колдовство, причем ему не следует верить до тех пор, пока к указанному месту не будет послан человек, и если тот обнаружит там предмет колдовства, то джин правдив, а если нет, что ж, джинны часто лгут. Или же больной или его врач совершает последнюю треть ночи молитву в 2 раката со всей искренностью и богобоязненностью ради Всевышнего, не торопясь, и в этой молитве он просит Аллаха, чтобы он указал ему местонахождение колдовского предмета. После этого он может увидеть сон, или почувствовать интуитивно, или предположить, где этот предмет может находиться. И если человек найдет его, пусть увеличится его благодарность Аллаху. Можно прочитать рукью на масло черного тмина и рекомендовать больному смазывать им больное место утром и вечером для всех видов колдовства. В Сахихе Аль-Бухари говорится, что наш пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Черный тмин – лечение от всех болезней, кроме смерти». В некоторых странах черный тмин – хаббат ас-сауда называют еще благословенный тмин – хаббат аль-барака или чернушка – шувайнис, больная, которой Аллах открыл местонахождение предмета колдовства. Ко мне пришла девушка, и когда я прочел ей рукью, я понял, что она поражена сильным колдовством. Она видела призраки во сне и наяву. Были и другие признаки. Я сказал ее близким: используйте это лечение, и колдовство перестанет действовать там, где оно находится, и если на то будет воля Всевышнего Аллаха. Они спросили: есть ли способ узнать о местонахождении предмета колдовства? Я ответил: да. Они спросили: какой? Я сказал им: мольба, дуа, обращенная к Аллаху, смирение пред Ним, особенно в последнюю треть ночи, в то время, когда принимается мольба и нисходит Господь земли и небес. И действительно, как мне потом рассказали, девушка стала молиться и просить со смирением и покорностью, и спустя время увидела во сне, как кто-то взял ее за руку, повел ее к одному месту в доме и показал ей, где был закопан предмет колдовства. Наутро она сообщила о случившемся своим близким, и придя к этому месту, они нашли там колдовской предмет, извлекли его и обезопасили, после чего девушка выздоровела. Хвала Аллаху, Господу миров.